чтобы дождь все-таки не начинался, пока я еду с открытым ветром. Ну вот, начался дождь. Но сейчас я закрою крышу и окажусь в тепле и безопасности. А что она не закрывается? Ребят, у меня, походу, сломалась машина. Зачем вообще мне нужна эта крыша? Да зачем вообще в принципе крышу придумали? Без крыши очень даже хорошо. Окно есть, все, мне реально классно. Закрывай, что-то подло. Excuse me, sir. I'm sorry. Can you help me, please? I put. Please. No, there's no window. This. No, window. Oh. I think the window's got to go down first, and then the window. Ah, window down, and... Bye.